сегодня 20 22 сентября 2015 года в 12.00 заседание комитета конкурсных торгов по подведению итогов и определению победителей по процедурам открытых торгов в юридическом филиале государственного предприятия администрации мужских портов Украины присутствующие 6 членов комитета конкурсных торгов КОР, председатель комитета конкурсных торгов начальник администрации мужского порта Юрий Широков Заместитель председателя комитета, заместитель начальника администрации мужского платежника -Финансов и финансовой экономики и члены комитета, начальник ее услуга администрации мужского платина и мечтаемого, начальник сектора экономического безопасности и безопасности заместитель начальника отдела экономики финансов и финансовых дневника, секретарь комитета конкурсных торгов, начальник отдела экономических процедур маршрут, повестка дня, проведение итогов, отделения победителей по процедурным и торгов, администрации мужского пою по четырем закупкам. Первое. Печи, печные горелки, части ну, по коду 28, 21, 1, мусоросжигательная установка. Второе. Аппаратура электрическая, проводной телефон и телеграфная связь. Видеофоны по коду 26, 32, коммутатор сетевого устройства. Третье. Изделия прочие по коду 32, 99, Шлем маски, коробки, патроны, фильтровальные, футляры, сумки для противогазов, маски. Четвертое оборудование подъемное и грузовое, части к по 28-22, немного функциональный автопогрузчик. Слово предоставляю секретарю комитета конкурсных торгов. К по рассмотрению документов по всем четырем процедурам работали ответственные подразделения, были детально проанализированы предложения конкурсных торгов, все участников на техническим, квалификационным и прочим требованиям ДКТ, и после этого документы переданы для проведения оценки и определения победителей. По концу первому. печи печные горелки и части к ним походу 28-21-1, мусоросжигательная установка Объявление номер 163-535, вестник номер 293, от 15 7, 2015 Дата раскрытия предложения на 2-9-2015. Согласно протоколу раскрытия было предоставлено всего два предложения. Участник номер 1, частное предприятие «Укрстрома 49-55-849, сумма предложений 14 миллионов 625 тысяч гривен СНД. Участник номер 2. Общество с ограниченной ответственностью ОКС СПЕК. ЕДПО 371 на 2 6, 91. Сумма предложения 14 миллионов 575 тысяч гривен Сндс. Участники перевели обеспечение конкурсных торгов в размере 420 тысяч гривен. После рассмотрения всех предложений на соответствие требованиям и критериям, а также с учетом анализа выводов рекомендаций подразделения инициатора закупки установлено, что приложение обоих участников соответствует всем требованиям ДКТ, в том числе техническим и квалификационным критериям, и они допускаются к оценке. Оценка проводится согласно методике, указанной в приложении 2 ДКТ, критерии оценки цена. термін поставки і условия оплати. Максимально можливе кількість балів по критерію оцінки ціна 90 балів, по критерію оцінки термін поставки 5 балів, по критерію оцінки условия оплати 5 балів. Після розчуття балів показателі слідучі. Учасник 1 99,7 балів, учасник номер 2 100 баллов ровно. По максимально возможному количеству баллов 100 победителям предлагается определить участника номер 2 общества с ограниченной ответственностью ОКР так Прошу голосовать. Кто за то, тот, чтобы признать общество с ограниченной ответственностью ОКР СПЕКТЭКО победителем торгов на предмет печи и печной горелки части книг по коду 28211 зажигательная установка». Единогласно, победителем торгов изменится общество с ограниченной ответственностью в выкупе Как Результаты проведения оценки прошу зафиксировать в протоколе. Переходим к второму вопросу. До свидания. Прошу. Предмет закупки аппаратура электрическая, проводной, телефонной или телеграф, телеграфной связи. Видеофоны по коду 2632, а именно коммутатор сетевой роутер. Объявление номер 168 29 вестник номер 299 от 23 на 7 -го 2015. -го. Дата раскрытия предложений 26 2015. Согласно протоколу раскрытия было предоставлено предложение двух участников. Участник номер один. Общество с ограниченной ответственностью компьютерный центр Промин ЕДРФО 254 2810. Сумма предложения 113 483 гривны с НДС. Участник номер два. Физическое лицо предприниматель Тимофеев Дмитрий Александрович. ЕДРФО 308 97 24 432. Сумма предложения 114 725 гривен без НД. После рассмотрения всех предложений на соответствие критериям и требованиям, а также с учетом анализа выводов рекомендаций, установлено, что предложение обоих участников соответствует всем требованиям ДКТ. И э, участники допускаются к оцениванию. Оценка проводится согласно методике указанной в приложении 2 ДКТ. Критерии оценки цена. Максимально возможное количество баллов 100. В связи с тем, что один из участников, допущенных к оценке, не является плательщиком НДС, это Тимофеев оценивает, происходит по ценам без учета НДС. После расчета баллов показатели следующие. Участник номер один 100 баллов ровно, участник номер два 82,4 балла. Максимально возможное количество баллов 100 участника номер один. Общество с ограниченной ответственностью компьютерный центр Промик. Есть предложение признать данную организацию победителем по торгам. Прошу голосовать. Кто за то, чтобы признать общество с ограниченной ответственностью компьютерный центр К победителем торгов на закупку аппаратуры электрической проводной телефонной или телеграфной связи, видеофонов по коду 2632, коммутатора, коммутатора сетевого роутера. Единогласно. Победителем признается общество с ограниченной ответственностью компьютерный центр «Промин». Результаты проведения центра прошу зафиксировать в Переходим к третьему вопросу. Пункт 3. Изделия прочие по коду 32.99.5. Шлем маски, коробки и патроны фильтровальные, футляры и сумки для противогазов масок. Объявление номер 168-935, летник номер 324-07-2015. Дата раскрытия предложений 26.08.2015. Согласно протоколу раскрытия было предоставлено предложение от двух участников. Участник номер один. Общество с ограниченной ответственностью. Технология для жизни. Гидрофон 241 6412. Сумма предложения 292 710 гривен СНДС. Участник номер два общество с ограниченной ответственностью газоизмерительной системы. Гидрофон 328 85 556. Сумма предложения 310 468 гривен СНДС. Обеспечение не требовалось. После рассмотрения всех предложений на соответствие критериям требованиям, а также с учетом анализа выводов рекомендаций подразделения инсталтера установлено что предложение обоих участников соответствует всем требованиям ДКТ, и участники допускаются к оцениванию. Оценка проводится согласно методике указанной в приложении 2 ДКТ, критерии оценки цена, максимально возможное количество баллов 100. После расчета баллов показатели следующие. Участник номер 1 100 баллов ровно, участник номер 2 94,3 балла. Максимально возможное количество баллов 100 у участника номер один общество совместной ответственности технология для жизни. Есть предложение признать общество с ограниченной ответственностью технология для жизни победителем данных торгов. Хорошо, Кто за то, чтобы признать общество с ограниченной ответственностью технологии для жизни, победителем торгов на закупку изделий и прочего, около 32 на 5 членов масок, и фильтровальных петляров и суммы для противогазов э, масок глаз. Победителем признается образом сегодняшней ответственности в технологии Результаты проведения оценки прошу зафиксировать в протоколе. Переходим к четвертому вопросу. Прошу. Пункт четвертый. Оборудование подъемное и грузовые части к нему по коду 28-22-1. Новый функциональный Объявление номер 170-234, вестник номер 302 от 28.07.2015. Дата раскрытия предложения номер 2.09.2015. Согласно протоколу раскрытия было предоставлено предложение двух участников. Участник номер один. Общество с ограниченной ответственностью Спецконтранс. Еберпо 326-57-719. Сумма предложения 2 миллиона 390 тысяч. гривен ндс Участник номер два. Общество с ограниченной ответственностью контракцион машины. Юберпо 328 28 388. Сумма предложения 2 миллиона 370 тысяч гривен СНДС. После рассмотрения предложения на соответствие всем критериям и требованиям, с учетом анализа, выводов и рекомендаций подразделения инициатора установлено, что предложение обоих участников соответствует всем требованиям ДКТ, в том числе техническим и квалификационным, и они допускаются к оцениванию. Методика оценки указана в приложении 2 ДКТ. Максимально <coughs> критерии оценки цена, максимально возможное количество баллов по критерию оценки цена 100 баллов. После расчета баллов показатели следующие. Участник номер 1 – 99,2 балла, участник номер 2 – 100 баллов ровно. Максимально возможное количество 100 у участника номер два. общество с ограниченной ответственностью construction machinery. Есть предложение признать общество с ограниченной ответственностью construction machinery победителем данных торгов. Прошу голосовать за то чтобы признать общество с ограниченной ответственностью конструкции в победителем торгов на закупку оборудования, подъемного и грузового и частей к по 28-22-1 многофункционального автоподрузчика. Единогласно. Победителем признается общество с ограниченной ответственностью Construction Machinery. Результаты проведения оценки прошу зафиксировать в протоколе. На этом заседании комитета конкурсных торгов считается. Просто.